В глухой деревушке вдали от города проживала бабушка Зинаида Михайловна. Она уже давно живет одна и ведет свое хозяйство. Муж ее еще 15 лет назад пропал в лесу, а сын вырос и обзавелся своей семьей. Он жил в городе и каждое лето приезжал с детьми и женой к матери. Деревня была ничем не примечательная, красивые деревянные домики, разделенные узкими улочками, рядом лес и река, живописно и красиво. Только в таких местах остались еще настоящие колоритные люди, как в старых сказках, суровые мужики и настоящие русские женщины. Зинаида Михайловна одна тянула все хозяйства, основным источником пропитания был, конечно, огород. Бабушка, несмотря на внушительный возраст, каждый день таскала ведрами воду с колонки, прям как в старые времена с помощью коромысла из животинки. Остались только куры да пара коз, но этого на жизнь вполне хватало. Тем более, что старушка в сезон постоянно ходила в лес и непременно возвращалась с полными корзинами ягод и грибов. В один из обычных летних дней бабушка Зина хлопотала во дворе. Ее дом находился на самом отшибе, и до леса было рукой подать. Старый забор покосился, и давно было пора им заняться, но все руки не доходили. Кое-где доски совсем сгнили, и в чистоколе зияли большие дыры. Вот со стороны одной такой дыры в тот день и послышались странные звуки, сначала какое-то хрюканье, а потом хруст досок, как будто кто-то хотел доломать и так наладно дышащий забор. Старушка пошла в ту сторону разузнать, что происходит, и тут прямо на нее вышел молодой кабанчик. Сказать, что она удивилась, ничего не сказать, зверь был худющий, слабый. Его маленькие глазки смотрели прямо в душу бабушки и, казалось, молили о помощи. «Какой горемычный, что же с тобой случилось-то?» – причитала Зинаида Михайловна. Она быстренько сходила домой, принесла свежих овощей. Кабанчик уплетал все, что дают, с такой жадностью, что толком не успевал жевать. Сырая картошка, морковка, огурцы – все смешалось. С большим удовольствием бабушка Зина стояла рядом и наблюдала за происходящим. «Бедненький», – думала она, – совсем отчаялся, к бабуле подкормиться вышел. «Будешь Женькой зваться», – сказала старушка и бросила животному очередную морковку. Вдоволь насытившись, кабанчик довольно хрюкнул, развернулся, лениво протиснулся в ту же дырку в заборе и ушел восвояси. Зинаида Михайловна, довольная собой, вернулась к домашним делам, полностью уверенная в том, что это была разовая акция. Каково же было ее удивление, когда кабанчик появился аккурат через 3 дня. «Женька, ты так все мои запасы съешь», – смеялась бабушка, но отказать бедному исхудавшей зверю, конечно, не могла. Сердце у нее было доброе, слух быстро прошел по маленькой деревушке. Люди стали заглядывать в гости к бабушке, чтобы на диво посмотреть да лепту свою внести в спасение кабанчика. Тащили с собой все, что было, и скармливали довольному зверю. Тот довольно чавкал и со временем стал подпускать людей все ближе и даже давал себя погладить, а потом и вовсе стал совсем ручным. Так и остался насовсем Женька у Зинаиды Михайловны. Через год приехал к ней сын со своей семьей, жена Алиса и маленький Аленка с Димкой, на радость бабуле. Когда они увидели во дворе упитанного дикого кабана, который с интересом направлялся в их сторону, то чуть от страха и не уехали обратно. Выскочившая во двор Зинаида Михайловна кричала: «Не бойтесь, это же Женька, мой самый верный друг». Павел с опаской, но все же подпустил животное, и кабан начал внимательно обнюхивать гостей. Вечером за ужином он спросил у мамы, как же так вышло и почему его не отпустили в лес, на что бабушка Зина рассказала ему все с самого начала и добавила, что уходить он совсем не хочет. Ему лучше среди людей, да и она совсем не против, скучно одной, а Женька скрашивает ее одиночество. Через пару дней зверь стал любимцем всей большой семьи. Уже и дети теребили его за уши, а взрослые перестали беспокоиться, видя, с каким теплом животное относится к людям. Женька был по-настоящему благодарен за свое спасение. Павел налаживал хозяйство, подлатал дом, старую крышу, но самое главное, сделал маме новый забор. Короче говоря, пахал в свой отпуск вместо отдыха. Но тут уж не пожалуешься, мама – это святое.
На следующий день они собирались с супругой вдвоем пойти в лес на разведку, поглядеть, чего можно набрать. Он как раз заканчивал работу, уже предвкушал предстоящую прогулку на природе. Детей решили оставить с бабушкой. От них тоже иногда нужно отдыхать. Утром Алиса собрала мужу рюкзачок, и они налегке двинулись в путь. Планировали погулять, разведать обстановку, вернуться через несколько часов. А уж если есть что собирать, то и детей возьмут в следующий раз. Дети тем временем носились по двору за Женькой, а бабушка Зина готовила чудесный деревенский обед. Время бежало, а Павел с Алисой все не возвращались. Близился вечер, и старушка начала волноваться, не случилось ли ничего дурного. Когда совсем стемнело, сын так и не появился, она забила тревогу. Бабушка открыла калитку и побежала к соседям за помощью, а кабан прошмыгнул в проход и устремился в сторону леса. Вся деревня откликнулась и начались поиски. Мужики взяли фонари. Пошли в лес, но никто точно не знал, в какую именно сторону ушли ребята. Зинаида Михайловна осталась дома с внуками ждать вестей. Самые разные мысли крутились у нее в голове, но она старалась держаться и не показывать, что творилось у нее внутри. Не хватало еще, чтобы внуки все поняли. Она говорила, что мама с папой скоро придут, что они просто немного припозднились. Наверное, там так много грибов, что про время просто забыли. Ночные поиски не дали результатов. Мужики вернулись под утро и договорились продолжить часов через 5. Надо было хоть немного поспать днем, как и планировалось. Поиски продолжились. Зинаида Михайловна была убита горем. Она не спала почти всю ночь, ждала, когда найдут ее сына и невестку, живых и здоровых приведут домой. Еще и Женька куда-то пропал, какая же беда. Уже ближе к вечеру, когда деревенские уже вернулись из леса ни с чем, и надежда таяла с каждым часом, старушка услышала стук в калитку и громкое хрюканье. «Женька!» – закричала бабушка Зина и выскочила на улицу. Она открыла калитку, увидела довольного кабана, а за ним вдалеке идущих в сторону дома Павла и Алису, потрепанных и грязных, еле передвигающихся ногами. Старушка побежала навстречу и бросилась к ним в объятия, зарыдала навзрыд. Вся деревня сбежалась к Зинаиде Михайловне домой узнать, что случилось и чем можно помочь. Павел, придя в себя, начал говорить: мы пошли с утра в лес на разведку, как и планировали, но по всей беспечности заплутали. Пока ходили кругами по лесу, наткнулись на какой-то лагерь, там было человек 5 мужиков. Мы решили подойти к ним и попросить помощи, но вместо этого нас схватили и связали, кинули в палатку. Я сразу понял, что мы случайно наткнулись на браконьеров. Они меня были, чтобы узнать, как я нашел это их место. Они не верили, что мы попали сюда случайно. Дальше мы сидели связанные и слышали, как они решали, что с нами делать. Но вдруг начался какой-то переполох, будто боролись с кем-то. Минут через 5 все стало тихо. Я решил выйти из палатки и посмотреть, что случилось. Я не поверил своим глазам. Все вокруг было разрушено. Браконьеры разбежались кто куда, а посреди лагеря стоял наш кабан. Под ногами лежал нож, которым я освободил себя, а потом и Алису. Кабан пошел в сторону леса и оглядывался к нам, словно просил следовать за ним. Мы так и сделали. В итоге Женька вывел нас из леса и привел домой. Зинаида обняла крепко своих детей. С тех пор кабан стал почетным гостем в этой деревне, и теперь в каждом дворе его угощали вкусностями.